Доброе утро. Вот так вот у нас холодно. 5 тепла, Ну все, он зашла в хату, покушала. Как же пойду я вас провожать, наверное. Вот. Видно, что вчера позагребали. Но все равно уже меньше. Там нападало. Если нам ехать, так погода такая, ну, что надо там. Ага, да, да, но... да, не то слово. На голову надо что-то оденеть, что не? Шапку с бобоном уже надо доставать. Костер почти прогорел, вот сука, что утром подгорнул. Орех сырой поставался. а эти с фруктовых деревьев так хорошо листья погорели. есть Не проведете его сегодня я такое что уже и сам показал. я ну, смотрю сам уже можно на велосипеде пешочком ну, все каникулы закончились теперь до нового года Целый день, наверное, без просветов, хотя бы уж не надуло. Он же по всей стране так и наверное. в школу. Здравствуйте, мои хорошие. Кто из веранды я скажу уже все. Мало за неделя. Да чтобы сказать, что они там заморились. Муся, ты не хочешь хату? А, Муся Муси и то. Вокруг хаты круги наяривать. Посни давай. Гулять это. Надо курточку уже зимнюю достать. Да я говорю, что ты. Шапку, куртку. Все в пуховиках ходят. Там местная, так что выбежал магазин по-легкому видно все проезжие уже. Ну, ничего, не замерзли. Есть с бубонов? Шапка? Да, я без бобона. Да, с бобоном сама то. У меня дома есть с бобоном дома ходили. Коричневая такая. А. Чи бежевая, темная такая. Бежевая. И что, погано было? Старые фильмы смотришь, да? Сколько тебе там вещей поставалось? Ага. Это только купила. Да, это. Що ж ми їздили, Михайло хоч оступляється. Кажу, як у мене це ж плаче, яке красиве. Таке, знаєте, тут, як під золото такий матеріал, знаєте, а тут під'емник такий красивий чорний і наверх йде. Дітюр усе чорний такий, знаєте, красиво так. Маленький да, в дома тоже mm. было. Ничего. Это не страшно. Вот, а да, да, конечно, вчера лучше было, да? И сегодня что, студенты будут ехать, да? Ну, а что, можно еще раз приехать сегодня. <laughs> Все сознательные вчера уехали. Сегодня <laughs> раз гильдяи. Я не знаю, мы, я училась в понедельник, мы ездили. То это старазу не неділі, у На автобусі йти вперед. Да там по кету басані це ми через басаню тож їзди, поки проїдеш її. Там що це ж такі вот эти дороги. Угу. Mm -hmm. Поки виїдеш туди до полохти. Так да. Так що, от такі діла. Може, время гляну зараз, там буде. Це ще рано, на мене. С 20 Пошли уже. А, ну нет, это значит 31 минута. Нет, 36. через 4 минуты будет. Прикрасить. Да пошли уже. Ну а потихоньку, да, в Какой ты красивый. Еще и огрызается, иди. Надя Поросенка баба обозвала. Поросеночек такой с далекой, маленький. <рес> Тикай, здоров. А, ну. Это вот у нас пух такой был, да? Ага. Кучерявый. Его. Глаза стрижем, он недовольный. Я говорю, да тебе ж виднее будет, что ж ты это? Ну, такие великие у нас были специально. Ну. Это, это да, был Андрея на Тогда рыбой занимался, купили это, чтобы плавники обрезать. Ну как занимался? Карасиков Надя ловил маленьких. Че подумаю, що это? Це это у пиво, не? Я просто про большие вспомнил, что тогда маленькими вот этими пробовал обрезать, что собака это, а потом не, купили специальные, там поскольку ловил, да. Крылья то обрезали куря, и и собаки хватало, и к сходить. А закроешь, что это. Хорошо, этого. так увесишь на возе, знаешь, что это вот там высить все. Я же говорю, Ганя, как заходит Пока дети, да, не дошли. Это же все. Где он ушел? он там, блядь, там. То у Лариса я тогда закроечное взял, эти, что резать. У нее там двое, еще сколько было. Люди, кто обрезку делает, да? Стуек хорошо, не обсыпается ничего, мусора нету. В Думаєш? Це, ну не так, що знаєш, ну, вона Я знаю, що в нас біля дому, це ж которая раніше була, тут що ага. там стоять. Вже старі такі вони там стоять. Зараз не знаю, є чи немає. можна скидати. Такі клумби, одна здорова з однієї сторони, з другої. Там завжди пітуні були. Це, садили пітуні. Багато. Це ж хризантема? Это блогера смотрю, зашел на Анголенко, а там, кажется точно бал хоризонтем. Каже, что хочешь. Да, где той то кушу на базаре я то показывала вам, девочки. 100 гривен есть, там разные цены. Да, я же Лариса сказала, говорит, ничего себе, говорит, я че, три недели назад ездила, 200 с чем-то в золотоношу было. А людям уже, как бы... Поняли, говорю, ну, сезон пошел, кажу. Да. І немає що яких храні. хранити їх там нема що там такого сложно. Я дивилася женщину. Ну вже кажу, я буду вдома, то буду так робити, Так шо, все Поїдемо, воно воно що все добре. Поїдемо, їдемо. Компанійонов нам нету. Чи це ми рана рано Тож, надя, Нормально. пошли, пошли. Сіночок у нас сьогодні. школьник. Каникулы закончились. А это ж просто после каникул, да? Пойди ты сейчас. Так только что встал, рука вся описана. Я говорю, ты что? Это я ручку, да. ручки писал, пробовал, яка лучше. Чернетка, кажу, для ну, чего? для чего? <каникул> <каникул> Отмыл, пробежал, показал. Я говорю, все, свободен. Я говорю, давай. конечно, мы это. Вот этот камеру <каникул> с Ложила Маки Маків цвіт доїдав, кусочек uh -huh. такой, понравился. Та uh -huh. uh -huh. да, ну начинка, наверное, до всего идет. Чего ее делают? С маслом мешают? Сливочное масло, масла, сахарная пудра и творог. Uh -huh. макивца, uh -huh. Не, не, массу саму эту маковую. А маковую а -а -а. начинку? Мак, это ну, делаешь. Ну, ну что, слеп, слепляется Сахар так? Сахар там от есть. Сахара. Я как дома перемолов, например, мак сухий, да? І замачуєш, ну можеш не, это, так. Не, мол, не замачуєш, наливаєш там, ну, грам 100-150 води, да, наприклад, сколько мака ж там, Проварив і сахар туди насипав, слівочне масло. Проварюєш до того, як этот, ну, щоб вся вода ушла, випарилася. Все, вона така суховато, ну як в этом уже стоїть, вона готова, вона макова начинка. Я Думаю, пропорции... если маг один, он бы сыпался, а тут слеплено. Нет, это не, же это. Надо пропорции все знать и все. Ну, готовую начинку купить, то же самое. Вкусно. Раз и все. Намазал. Красота. Уже я, например, знаю, на всю порцию мне две по вторые баночки создавать. Все. Говорит, сочетаю открытку лучей картин. Фотографию выслал. Кажет, точно цветы, кажет. Говорит, Надя, как то красное дело, говорю, бисквиты, отдельно. А, это, и то, и то надо, говорю, ну да, да, и коржи, и эти верхние, нижние. Сегодня бесплатно не возят. Сегодня понедельник, рабочий. За все платить надо. А мне тоже. 90 рублей. Так, ну все, поедем. Не проходите мимо, да? Не, нельзя проходить. Ну, порешали проблемы. Это не проблемы. Да нет. Ганна, все вовремя. Все добро, мои хорошие. Боже, Божьей помощью. С вашей петешей. А -а -а. Всех Хорошо тут готовы, да? Дуже, да, молодец, девочка. еще получится. этот вечером? <laughs> этот дочь захода. Мама, папа, десерт не стрел. <laughs> а и я яблоку что -то. Андрей себе уже раньше насыпал, уже что пиалочку. Не, не, мы уже покушали все. Вот. Мы себе это понасыпали. Спит ну, хороший салат. Ну, а что, конечно. Тут вообще колбасы подрезать. Ого. Колбасы. О, там, ты же в Из овчонки. Из стоит, да, тут а -а -а. можно пить. Ой. Сейчас ждем. По заказу, то выйдет, то зайдет. Сонечко. <решко> Не, хорош. хорош. Главное, что нема дождя. Такие кусты погуще, да, надо садить, чтобы да. сплошная стена была у нас это вот дома, да, их помнишь, может, это величина называется. Вот, да? Ну, волчья ягоды че чьи... И это самое как за такого. Ну, вот вот так. Вот, вот. да. Справилась. Да, Тут хорошо. Могли ну, а в том кафе сесть, а ну, там дуе. Тут вот, это, завтра, сюда. А и там хорошие, тут хорошие. Красота. бачишь?

Чуть. А я хочу взять. там две, да. два пакетика. Да. Что случилось, что, что пакетик? Да пакетик. 39. Вот на два раза. Да в копеечку пойдет. шапку с бабу на улице. Вот у эту. Да, Это кто? за всех. Какие-то звери, да? А, а пряники? Чумада а, надо? Нет. Пряники все, видишь? Мадонна, мы куплять покупаем. Сладости, детям. Да? Сама делай. Сама делаю. Ну, Не пряники Нет где ты сам будешь вырубать. Ты с яблоком Буда а, яблоко на яблоко есть. А мне это что, так, мне, как, знаешь, вкусно, что -то надо тоже давать. Это мне нравится, это такая, очень красивая на коробке. У меня есть, я купила, пока не буду. Я нашла магазин, о, розовая какая это. Сейчас надо такую взять. А вот снизу, под твою, видите. Да, и так уже не мало куда, чтобы шел. Даже мне этой не надо? Нет, надо такие обычный такой купить будет.

Тут у меня голова начинает болеть от этих запахи. А Надя пнюхала все подряд бы. надо купить некоторым помыть. Ротовую полость. Серветки ликвидного на черноколе. А это что за? Это что? Не, вот это. А ты сюда можно это кошек. Что ж вы это, это ложите для сберегания? Шакалка тебе торт шакать. Не ну, знаю, что надо. Мне надо для яблочек плывать. Тут на маток. Ума. Орхидеи, кактусы универсальные. Удобрения всякие. Вот что за еду. Вот это красиво. Вот капсулы. Так, так, так. Аня, кажется, купила себе кондиционер. Э, Какие пахнут. Черный, наверное. А эту машинку, что она тебе там советовала? Шо? Чистить. А, там, там почалося це. Mm -hmm. Ну, як пахне. порошок у той. Це просто вам так хорошо пахне. От Савин збрала розова, це зелений порошочок. Ну, так вообще пахне, пахне. Все тут немає. Прямо відничник для дітей. Так активно пильно. Ой, надо уйти взять. Уже уж устала. Бачка, на уровне глаз. Самые золотые полки. Да. Женщины идут, на низ вообще не смотрят. Таких хочешь? Мало, школу надо. И плюсики есть. И дети любят, а я не. Чинько. А чого? плюсики не хочет? Кого? Плюсики. Я хиполи не мені не нравится. Я ж тоже, це Все, я. тут на любителя. Сидить тут вы воду ту Есть? Sí. У меня тут тоже. не -то маленький пакетик у этого, потому что... А все дома есть, десерты есть. Все, ну все есть. У нас, собственно, есть. По-моему, Да. Сейчас 40 хвилин до автобуса. Да, ты сюда занешь, на ну, угол. Ветер дует, пошли да. за угол. Куда ну, ты стоять не хочешь? Таксика стоять будешь? И говорим, я, может, не Давайте как красиво, да? Вот за 7 тысяч. А та осучки тоже красивые. 6. Сейчас. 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 ждет? Сейчас. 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 она Сейчас. С Сейчас. Сейчас. что на вот я хочешь. Да, сады видите, да? Красиво поставили. А -а -а. Красиво там, Картины а тоже дорогие. А -а -а. Посуды какие хочешь. На -а -а, такие. Какие красивые. Все красивые перестали. Ну, у нас еще я крутил этот распускается. Вот, ну, находы, какие хочется. Мэт. Угу. Так, Все проходил. Че еще куда то пойдем? Походим, пока автобус еще 30 минут. Там что? <связывая> то есть мазюки надо нет, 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 нет. Я не надо да, я да, так да, а. и дам и главное, Надя, ничего не надо такая, посмотрите все, Просто постоянно я как-то дитё маленькое, мне то надо, мне то ага. а, сегодня одним пакетиком обошлось что Просто так управлять. Вообще десерт сейчас попы попыть есть. Разрежем вот. Что у меня вышло тоже, что еще не знаю. <реку> Красоту. Весить надо. И еще попробую маково. Маковый кокос. Сделаю еще одну. А как же Думаю, свои хочется что-то, понимаете? Да их да, в ленте смотрю там видов сколько. И каждая хозяйка свое то добавляет. Есть у меня, бачишь, уже сникерс. Парта, макірцвіт, потім вишневана солода і оце вишиванку свою зробили. П'ять. І Ще хочу один, щоб кокосово маковим зробити. Буде шість. Молочна, а з холмою, з холмой це ж бачите, ну це ну, як для дому можна спекти все це, кляцок цей. А щоб так, наприклад, так висилати, то що ну як. Чого ні я його не беру, тому що халви в мене каже, не дома ж не буде. Да? А людина, як закажеться, з одної халви їхати у центр, ну, в район, да, щоб купити все. Я так роблю ті пляцки, які я зможу ну, без проблем вдома зробити і в будь-яке да? Якщо Орехи купили, ані лежать, нічого їм не да, буде. Ну, в сухом, в закритому місці все там. А халваш тоже не будет так лежать, чтобы просто, понимаете, все А для дома, да, очень вкусно, когда это будем пить. Детям вообще понравилось. Ну, и здесь так. А вот это все, что я смогу сразу сделать, например, там, где что-то, там все под рукой есть, без проблем. Ветер дует, так и... Не Молочным тут ничего не надо? Вот тут же я брала эту ж колбасу с салями Ааа вот, -а -а. На петроградике у нас еще А так ну что тут? Колбасу-то зачем? Хоть не едят то, что есть сейчас Ну как, она вкусная, хорошая колбаса Зачем куплять, чтоб она лежала? Ну числа 10 приедем С Андреем Мои замовления надо будет отправить Тогда можешь ей что-нибудь купить, если надо. Поглядимся. Поляна, что накрывать надо? Я. Ох, тут. От него калонка. Здрасте. Мне не 10 уж дня а mm -hmm. я не собираюсь. Mm -hmm. Хочу снять это. Тогда иди, от Аня снимуется. Я им говорю, а не вы думаете? Нет, мама. Мы уже взрослые, мы уже выросли, теперь мы можем сделать что-то приятное тебе и тебе в сердце. Так и больше можешь что сказать. А -а -а. Я уже молчу, ничего, кажу. ну, вы что хочешь. Я такая, что... Провитали с утра, и, и что еще надо для мамы? Да? А -а -а. Внимание, вот так, чтобы уделили внимание, слава Богу. У нас детки хорошие, умнички. Вот ажиотаж сделали, он мужчина Алию, спокойно, везде, все магазины забитые Алией. А то все, берите алия я буду пропадать. Да, вот Надя, все, быстренько, 10 литровку. Не, ну просто ж не мажут, надо пяти брать, ему неудобно десять. Потому что я пока не налью, никто не нальет в бутылочке. А я мимо проезжаю, я, я такой наливальщик. Ой, Боже. Поставлю лейку, я ей мимо лейки налью. Что ты хочешь? Проверим? Не, не надо. Жалко. Да. Жалко. Да. Ничего, здесь заходит. Еще есть уборщик, есть вчера тоже наготовила. Значне дітям понравилися. Вкусний кажу, я ще щесничка туди ще трошки додавала. Це, це заправку взагалі просто просила. Тільки якби ж обідали, нас немає, я ж кажу, отошити. Я вже кажу, ну не ждіть нас, ну обіду, ну, сідайте їжі. Я вечора спросила, ви обідали, так, да, що? Пляцях з вами. Кажуть, ви що, кажу. Да, ну не хотелось, ну, я скажи купил. Нина, у Игорька спросила, будем это, а что они грели там, че греть. А, Нет, батьки подождали. Ой, боже мой, вареники же А, вареники, да. Ну, так Вот батьки, батьки. Молодцы. Так, мы ну будем ехать, да? Да, уже сейчас